Привет, друзья! Добро пожаловать на мой канал по-русски издалека, и как всегда, с вами ваш хост Сергей. Сегодня я буду проходить онлайн-тест на типы личности. Этот тест был разработан в 40-х годах в США. Этот тест определяет тип личности по типологии Майерс-Бриггс. Я знаю, многие люди говорят, что это неправильный тест, что он не показывает все объективно, но для нас самое главное это что? Это изучение русского языка. Поэтому заварите горячую чашечку чая, садитесь поудобнее и давайте посмотрим, кто же Сергей, какой у него тип личности. Ну что, вы готовы? Поехали! Значит, начинаем. Вот, я зашел на веб-сайт, выбрал русский язык. Здесь написано: это настолько невероятно, наконец-то быть понятым. То есть люди часто не могут понять, кто же они, да, для чего люди вообще делают эти тесты, чтобы выбрать их профессию. Я думаю, что я раньше проходил этот тест или подобный тест, когда я был подростком. Вот, и сейчас я пойму, кто же я на самом деле. Вау. Всего 10 минут, чтобы получить шокирующее точное описание того, кто вы и почему вы поступаете именно так. Ну что ж, давайте посмотрим. Нажимаем кнопку «Пройдите тест» и поехали. Итак, это бесплатный тест личности. Я думаю, там есть более серьезный, платный, но мы пройдем по бесплатному. Итак, первый вопрос. Вы регулярно заводите новых друзей? То есть, я так понимаю, чем больше кружочек слева, значит, что я согласен с этим. И чем больше кружочек справа, значит, что я больше не согласен с этим. Я думаю, раньше я бы сказал 100%. Да, я очень часто завожу новых друзей, но в последнее время я бы сказал, что не так часто. Но, тем не менее, я люблю это делать, поэтому я поставлю вот этот кружочек. То есть ближе к тому, что согласен, но не 100%. Вы проводите много свободного времени за изучением разных случайных тем, которые вас интересуют. К сожалению, это правда. Я очень много времени провожу в Ютубе, на Википедии, и я читаю разные статьи, они мне не нужны, но мне почти все интересно. Но это не много свободного времени, но достаточно. Поэтому согласен почти 100%. Если вы видите, как кто-то плачет, вы легко можете почувствовать, что вам тоже хочется плакать. Хочется ли мне плакать, когда кто-то другой плачет? Нет, обычно нет. Я плачу в другие моменты. Я плачу обычно, когда смотрю пиксаровские мультфильмы. Или многие другие мультфильмы. И обычно я плачу в такие счастливые моменты. Да? Но в такие моменты не очень. Так что я бы сказал, я не согласен. Вы часто составляете запасной план для запасного плана. Нет, это не я. Я очень спонтанный человек, хотя я не хочу быть спонтанным, но, скорее всего, нет. Обычно вы остаетесь спокойным даже при сильном стрессе. Это неправда. Я очень сильно тяжело переживаю стресс, и я неспокоен во время стресса. Поэтому не согласен. На светских мероприятиях вы редко пытаетесь представиться новым людям и в основном разговариваете с теми, кого уже знаете. Неправда, я люблю знакомиться с новыми людьми, вы знаете, но не так много, как раньше, поэтому скажу, что немного не согласен. Так, идем в следующее. Ага, вот мы прошли 10%. Окей, ну понятно. Вы предпочитаете полностью закончить один проект перед тем, как начать другой. Это не я. Я делаю одновременно сразу несколько проектов. Конечно, я стараюсь закончить одни проекты, но я точно не закончу целый один проект и потом начну другой. Ну, скорее нет.
Вы очень сентиментальны. Это правда. Я очень сентиментален. Ну, не очень-очень, но довольно-таки. Вам нравится использовать организационные инструменты, такие как расписание и списки. Вот, вы знаете, мне нравится, но я не использую. Точнее, я стараюсь использовать, но очень часто я забываю об этом. Я такой, знаете, как сказать, wannabe организатор. То есть я хочу, чтобы у меня все было по порядку, чтобы все было хорошо, да? Но я всегда иду не по порядку. То есть мне нравится, да, это правда. Даже небольшая ошибка может заставить вас сомневаться в своих способностях и знаниях. Ну да, я очень часто сомневаюсь, но небольшая ошибка нет, я бы сказал нейтрально. Вы чувствуете себя комфортно, просто подойдя к человеку, который вам интересен, и завязав с ним разговор. Да, я чувствую себя комфортно, очень комфортно. Вы не слишком заинтересованы в обсуждении различных интерпретаций и анализов творческих работ. Нет, я заинтересован почти во всем, поэтому да. Вы склонны больше полагаться на свой разум, чем на сердце. О, это очень трудный вопрос. Я думаю, что в течение моей жизни иногда я полагаюсь на сердце, иногда я полагаюсь на разум, но скорее на разум, чем на сердце, потому что мое сердце очень часто молчит. Так что скорее да. Обычно вы предпочитаете делать то, что хочется в данный момент, а не следовать определенному распорядку дня. Конечно, я предпочитаю, но я должен следовать, иначе бы я ничего бы не успевал делать. Так что, да, скорее да, но не совсем. Вы редко беспокоитесь о том, производите ли вы хорошее впечатление на людей, которых встречаете. К сожалению, я не согласен. Я довольно часто беспокоюсь о том. Для меня важно знать, что думают обо мне люди. Так что, скорее, не согласен. Вам нравится участвовать в групповых мероприятиях? Это зависит от мероприятий, но в целом да, я люблю это. Вам нравятся книги и фильмы с открытой концовкой, которую вы можете интерпретировать по собственному усмотрению? Да, конечно. Мне нравятся такие концовки, когда ты можешь сидеть и думать, и разговаривать с друзьями. А что же это значит? Что хотел сказать автор? Да, мне нравится. Ваше счастье больше зависит от помощи другим достигать своих целей, чем от достижения своих собственных. Ну, конечно, нет. Я думаю, что мое счастье зависит от совсем другого, но если говорить об этом, то я думаю, что, конечно, больше для меня важно достигать. Я больше чувствую себя счастливым, когда достигаю моей собственной цели. Вот, так что поставлю скорее согласен. Так, уже 30%, ура! Вам интересны столько вещей, что трудно выбрать, что попробовать дальше. Да, это моя вечная проблема, у меня слишком много хобби, и я не успеваю просто, так сказать, выбрать, чем я буду заниматься потом. Так что, да, это правда. Вы склонны беспокоиться, что ситуация станет хуже? Нет, не сильно. Я бы сказал, не могу сказать, что я сильно спокоен, но если ситуация плохая, конечно, я беспокоюсь о том, что сейчас плохо, но я не думаю, что она станет хуже, так что нейтрально. Вы избегаете лидерских позиций в группах? Раньше я избегал, когда я был маленький, но я думаю, что моя личность поменялась. Так что сейчас я не избегаю. Вот. Вы точно не артистичный тип личности. Ну что значит не артистичный? Я думаю, я довольно-таки артистичный. Давайте скажем да. Ой, нет, так, нужно выбрать. Я не согласен. Вы точно не артист... О, боже мой. Нет, да. Вы думаете, что мир был
был бы лучшим местом, если бы люди больше полагались на рациональность и меньше на чувства? Ну, конечно, нет. Если бы люди только полагались на рациональность, я думаю, что от нашего мира уже бы ничего не осталось. Хотя, с другой стороны, может быть, какие-то вещи были бы лучше. Я не знаю, выберу нейтральный. Вы предпочитаете сначала сделать домашние дела, а потом уже отдыхать. Это правда. Это правда. Вам нравится смотреть, как люди спорят? Если это конструктивный спор, то да, конечно. А если это просто крик людей на улице, то нет. То есть я бы сказал, скорее нет. Вы стараетесь избегать привлечения к себе внимания. Да, я сделал YouTube-канал, поэтому я стараюсь избегать привлечения к себе внимания. Нет, конечно. Ваше настроение способно очень быстро меняться. Это правда. Мое настроение может быть с утра чувствовать себя прекрасно, а после обеда мне уже грустно. Так что скорее да. Вы теряете терпение с людьми, которые не так эффективны, как вы. Нет, я думаю, что это важная черта учителя — быть довольно терпеливым. Поэтому я могу спокойно слушать студентов, которые еще только начинающие. Они говорят спокойно, медленно, и я чувствую себя в порядке. Так что нет. Вы часто делаете дела в самый последний момент. Часто, да. Вас всегда интересовал вопрос о том, что происходит после смерти, если вообще что-то происходит. Это правда, конечно. Меня интересуют такие вещи. Да. Смотрим дальше. Так, мы уже сделали половину. Обычно вы предпочитаете быть в обществе других людей, а не в одиночестве. Да. Я очень тяжело переживаю одиночество. Это правда. Но иногда я люблю побыть один. Так что не 100%, но скорее да. Вы устаете или теряете интерес, если разговор становится сугубо теоретическим. Это зависит, о чем мы говорим. Если это слишком какие-то сложные вещи, которые я не понимаю, то возможно, но иногда я могу и потеоретизировать. Так что скорее нет. Вы способны легко сопереживать человеку, чей жизненный опыт сильно отличается от вашего. Не могу сказать, что я супер эмпат, но я довольно хороший эмпат, так что скорее да. Обычно вы откладываете принятие решений настолько долго, насколько это возможно. Не всегда, но да, если это какие-то слишком серьезные решения, да нет, скорее нет, я думаю. Да, пусть будет чуть-чуть нет. Вы редко пересматриваете решения, которые уже приняли. А вот это неправда. Я всегда пытаюсь смотреть критически на все, что я делаю. Даже если какое-то решение я принял, я думал, оно было правильное, но сейчас я понимаю, что оно неправильное, то я его пересматриваю. Так что скорее нет. После длинной и утомительной недели оживленное светское мероприятие именно то, что вам нужно. Это правда. 100%. Вам нравится ходить в художественные музеи? Ой, очень нравится. К сожалению, здесь я не часто хожу, но раньше, когда я жил в России, к нам часто приезжали разные музеи с выставками. И да, я люблю смотреть картины. Вам часто бывает трудно понять чувства других людей? Не часто, но иногда. Так что скорее нет. Вам нравится иметь список дел на каждый день? Опять же, нравится, но его нужно написать. Так что скорее да. Вы редко чувствуете себя неуверенно? Не могу сказать, что редко, но да, иногда чувствую себя неуверенно, так что скорее нейтрально. Вы стараетесь избегать совершать телефонные звонки. Если это на вьетнамском, то да. Но на английском, на русском это не проблема для меня. Так что скорее нет. Вы часто проводите много времени, стараясь понять точки зрения, которые сильно отличаются от ваших.
Немного времени, но я провожу. Я часто думаю о таких вещах, да, это правда. Так что, скорее, да. Так. В своем социальном кругу вы часто являетесь тем человеком, который связывается с друзьями и назначает встречи или мероприятия. 100%. Потому что если я не назначу встречу, то очень редко, когда кто-нибудь другой это сделает. Так что, да, согласен. Если ваши планы нарушены, вы стараетесь как можно скорее вернуться в привычное русло. Я стараюсь, да. У меня есть планы, и, может быть, сегодня все пошло не по плану, но завтра я стараюсь вернуться к плану. Хотя не всегда получается. Ну, я стараюсь. Вас все еще беспокоят ошибки, которые вы совершили много лет назад. Они меня не беспокоят, но иногда я вспоминаю об этом, и я думаю, боже мой, такой стыд, испанский стыд. Так что, скорее нет, но иногда это бывает. Ну, скажем, чуть-чуть, да. Вы редко задумываетесь о причинах существования человечества и смысле жизни. Не редко, но и не часто. То есть, да, иногда я думаю об этом. Ваши эмоции контролируют вас больше, чем вы их. Я думаю, что раньше я бы сказал да, но сейчас, я думаю, я чуть более спокоен и могу контролировать эмоции, но не 100%, конечно. Так что, скорее нет. Вы очень стараетесь не выставить людей в плохом свете, даже если это полностью их вина. Ну да, я часто пытаюсь думать о том, что будут чувствовать другие люди. Это правда. Так, то есть скорее да. Ваш личный стиль работы больше похож на спонтанные всплески энергии, чем на организованные и последовательные усилия. Ну, я бы сказал, что раньше было так, сейчас это тоже иногда так, но скорее нет, так что скорее нет. Когда кто-то о вас высокого мнения, вы прикидываете, сколько времени у него займет, чтобы в вас разочароваться. Нет, у меня нет таких проблем. Не согласен. Вам бы понравилась работа, где большую часть времени нужно было работать в одиночестве? 100% нет. Я не могу работать в одиночестве. Не согласен. Вы считаете, что задаваться абстрактными философскими вопросами – это пустая трата времени? Ну, это не пустая трата времени, но это не идеальная трата времени, конечно. Вот, так что иногда это неплохо, я считаю, что, не согласен. Вас больше тянет в места с оживленной и шумной атмосферой, чем в тихие, уединенные места. Я думаю, что больше, да, наверное, но это зависит от настроения, потому что иногда я люблю побыть в большой компании, иногда я люблю побыть один. Но скорее да, чем нет. Вы с первого взгляда понимаете, что чувствует другой человек. Не с первого, но со второго, с третьего. У меня довольно хорошо развита эмпатия. Так, ну вот, мы уже почти закончили. Вы часто чувствуете себя подавленным? Подавленным? Нет, подавленным не часто. Я думаю, иногда. Вы выполняете дела последовательно, не пропуская ни одного шага? Нет. Я стараюсь делать все последовательно, но очень часто все идет не по плану, поэтому да, скорее нет. Вас интригуют темы, которые считаются спорными? Безусловно. Меня очень интригуют темы, которые люди, они точно не знают, это так или это иначе. И мне всегда интересно все-таки, как правильно. Так что скорее да. Вы бы отказались от хорошей возможности, если бы считали, что кто-то другой нуждается в ней больше? Это хороший вопрос. Я думаю, что зависит от ситуации. Если это о возможности, например, не знаю,
Допустим, у кого-то кому-то не хватает еды, да, и у него есть возможность поесть вкусную еду, то, конечно, я бы отдал ему эту еду. Для меня это не проблема. Но если это о каких-то карьерных возможностях, то тут зависит. То есть я бы сказал, скорее да, но не точно. Вам трудно укладываться в сроки? Иногда трудно. Да, я могу сказать, это правда. Скорее да. Вы уверены в том, что у вас все получится? Да, я уверен. Почти 100%. Пусть будет 90%. Так, укажите ваш пол. Да, мужской. Я мужчина. Вот, теперь смотрим результаты. Я в предвкушении. Итак, мой тип личности – борец. Или по-английски ENFPT. Так, давайте посмотрим, что значит это ENFPT и кто такие борцы. Да, надеюсь, я не Хабиб Нурмагомедов, или как там у него фамилия. Итак, борцы — это энтузиасты, креативные социальные люди, которые всегда найдут причину, чтобы улыбнуться. Это правда, конечно. Я на 81% экстраверт. Да, я думаю, это правда. Я не 100% экстраверт. Все-таки иногда я люблю проводить время с самим собой, но на 81% это правда. Экстравертные личности охотно наслаждаются групповой деятельностью и ценят социальное взаимодействие. Они склонны проявлять внешний энтузиазм и выражать эмоции. Все верно. А 71% интуитивный. Это интересно. Что это значит? Интуитивные личности обладают богатым воображением, они открыты для нового и любопытны. Это 100%. У меня очень богатое воображение, я открыт для нового, и я очень любопытен. Они ценят оригинальность и фокусируются на скрытых смыслах и отдаленных возможностях. Скорее да. Так, 64% принципы, логика 36%. Что это значит? Чувствующие личности ценят эмоциональное выражение и чувствительность. Они придают большее значение эмпатии, социальной гармонии и сотрудничеству. Да, конечно, я думаю, что логика — это важная вещь в мире, но я думаю, что все равно мы тем отличаемся от машин, что у нас есть сердце. Вот. Вот это интересно, посмотрите. 51% ищущий и 49% планирующий. То есть во мне всегда борется этот человек, который хочет, чтобы все планировать, чтобы все было по порядку, но в то же время человек, который хочет чтобы все было спонтанно. Это точно я. Ищущие личности успешно импровизируют и адаптируются к возможностям. Они склонны быть гибкими нонконформистами, которые ценят новаторство больше, чем стабильность. Да, я думаю, что я больше ищущий, но я в то же время люблю быть планирующим. Вот хорошее определение. Так, и... интересно. 53% осторожные, но 47% уверенные. Осторожные личности не уверены в себе и чувствительны к стрессу. Я бывает не уверен, но я очень чувствительный к стрессу, это правда. Они чувствуют неотложность своих эмоций и склонны к стремлению к успеху, перфекционизму и самосовершенствованию. 53%, да, я думаю, не больше, чем это. Так, начнем чтение. Так, борец. Здесь много информации. Но я думаю, что все это читать мы не будем. Я думаю, что вы уже примерно поняли. Самое главное, здесь написано, что борцы отчаянно независимые, и больше стабильности и безопасности они ценят только креативность и свободу. Это правда. Для меня очень важна свобода. Это 100%. Поэтому я сейчас не в России. Вот.
Не теряйте ту маленькую искру сумасшествия. 100%, я согласен. Нужно всегда оставаться немножко сумасшедшим. Тогда жизнь будет веселее. Так, знаменитые борцы. О, посмотрите. Вау, это интересно. Роберт Дауни-младший. Робин Уильямс. Я очень любил Робина Уильямса. Он был мой любимый актер. Квентин Тарантино, хорошо. Ким Нам Джун, я не знаю, кто это. Келли Кларксон, окей. Уилл Смит, круто. Мэг Райан, хорошо. Эллен. И Майкл Скотт из «Офиса». Вы знаете, иногда я реально чувствую, какие-то есть вещи, когда Майкл себя ведет. Я думаю, его такая, как сказать, неспособность, ну, и какая-то его такая легкое сумасшествие, да, это мне очень сильно импонирует. Человек-паук, конечно, Фил Данфи. Так, Пайпер, я не знаю, кто это такая. Этих людей я тоже не знаю. Так, Firefly, окей, хорошо. И Вилли Вонка. Ну да, я сумасшедший, как Вилли Вонка. Ну и, друзья, я думаю, что на этом мы остановимся, потому что другая часть теста, к сожалению, там описание все идет по-английски, так что я думаю, это уже будет не так эффективно. Ну, расскажите, как сказать, согласны ли вы с результатом, который дал этот тест по поводу меня, и пробовали ли вы сами делать этот тест? Напишите в комментариях, кто вы, какой у вас тип личности. И если нет, то попробуйте сделать сейчас. Я оставлю ссылку на этот веб-сайт. Там можно сделать это по-английски, а потом еще раз по-русски. Тогда вы будете знать, о чем идет речь. Там есть много языков, не только английский, там очень много. Так что это отличный способ практиковать ваш язык. Практиковать ваш русский. Еще раз всем спасибо, особенно моим патронам, таким людям, как эти. Я благодарен за помощь. Желаю всем отличного дня. Учите русский и до скорого. Пока-пока.